Давай так, хорошо, добре, может не для записи, мы это Я не люблю вкалывать, вот я 50 на 50. Знаешь, я, напевно, буду сегодня больше категорична. И что ж, я думаю, что тогда у нас будет такой подкаст все-таки с двух мнений, да? Они сходятся, она видит, что человек что-то не такой успешный, я пойду за него и сделаю. Она становится, конечно, деловой, сильной, с деньгами, уже у нее и прав больше, она начинает у него голос повышать. Друзі, привіт! З вами Муза Подкаст. Це я, Оля Шеметюк і моя колега Яна Ворожцова. Сьогодні говоримо про кар'єру та родину, як знайти баланс. Всім привіт! Давайте розберемося поподробніше. Супер! Ну знаєш, тема така цікава, тому що. По-перше, дуже актуальна так, тема, дуже часто розбираємо її в терапії. Ну, напевно, ми сьогодні більше зі свого досвіду будемо ділитися і трішки так з психології, так. Давай, да. Я би сказала, що ця тема така щекотлива, тому що, во-первых, тут все індивідуально, да? у кожного баланс виглядає по-своєму. Да? для него баланс это когда он будет большую часть отдыхать времени, потому что он любит больше да, отдых и в приоритете стоит отдых. Другой человек про баланс, когда он в семьей их много времени проводит, ему нравится, да, потому что ценности. Тут скорее я бы, наверное, эту тему как-то в разрез вот с ценностями, с потребностями больше сопоставила, потому что у всех ценности разные, а значит и потребности будут разные а значит и баланс у всех тоже будет выглядеть по-разному. Но как по мне, вот, вот того баланса, о котором говорят, нужно вот прям соблюдать, соблюдать, я думаю, его не существует. Не знаю, забросайте меня тапками, у кого он существует. Я буду рада, если вот в комментариях там кто-то напишет, что у него прям все вот прям по полочкам. Вот там знаете, как вот это колесо баланса такое представляешь? І везде десяточка, і везде сімерочка. Ну, якби для мене це сказочне то ну, сказ сказочною такою. Знаєш, я, напевно, буду сьогодні більш категорична, угу. тому що в мене є уявлення, як це має працювати, і воно угу. десь спирається на психологію стосунків, як я вважаю, це працює. Угу. Я е схильна вважати, що є. Внутрішнє наше коло і є зовнішнє наше коло. Внутрішнє це наша родина. Зовнішнє це все, що відбувається за межами нашої родини. Так от я з тих людей, які вважають, що жінка відповідає за внутрішнє коло, а чоловік за зовнішнє. Що це означає? Це означає, що всі домашні якісь моменти вони на жінці. В першу чергу емоційні моменти, моменти уваги, моменти тепла. Якщо в нас вдома хтось незадоволений, ну це наша проблема да? як жінки. Тобто я так вважаю. Тобто чоловік він займається справами на зовнішньому кружечку. Він виходить туди, в соціум, і він приносить цього мамонта умовно. А жінка, вона. В першу чергу доглядає за цим кружечком, і якщо в неї тут все класно, вже все ок, якщо в неї є час, є ресурс є бажання, то вона може йти і займатися своєю реалізацією. Я би, до речі, mm -hmm. розділила слово кар'єра на два моменти, два мотиви. Перший мотив, чому ми можемо ходити туди, в той зовнішній кружечок, це умовно, за хлібом, за фінансами. А другий момент це коли нам потрібно дійсно визнання і реалізація. Угу. А, ось я би ще так ці моменти розділяла, і безумовно і те, і те важливо, але в моєму баченні це вже так трошки е, тема фінансів тут. Трошки ми її затронемо. В моєму баченні чоловік закриває фінансові питання, жінка закриває емоційні питання. Тому що мало чоловіків будуть працювати над стосунками. Давайте так. Мало чоловіків, які помітять, ой, щось в нас не вистачає розуміння, не вистачає романтики. Напевно, я зараз почну в це вкладатися. Ну, зазвичай ні. Зазвичай чоловіки зайняті іншими справами. І хай і добре, і хай вони там будуть продуктивні. А жінка, вона більш за своєю природою може звертати увагу на те, що відбувається вдома. Ну, тобто, в мене таке бачення. Угу. Ну що ж, я думаю, що тоді у нас буде такий подкаст -таки з двох такий да? тому що. Не могу вот я полностью согласиться. Есть у меня какое-то свое другое немного видение, потому что я больше за индивидуальность, да? ну, то есть за экзистенциальность, скажем, каждой семьи. Я знаю разные семьи, и в том числе встречала тех, где женщина работает, а мужчина дома. Поэтому тут как кому удобно, да, особенно если взять там сейчас, ну, какие-то вот европейские взгляды, да, там тоже больше про равноправие. Иногда, если вот я заметила, прогуливаешься по улице, то в большинстве своем я вижу папы с детьми гуляют, да, чаще, чем мамы с детьми. Хотя, да, для, ну, кажд... для, каждой, для каждого менталитета это все-таки свои какие-то особенности, специфика, но я думаю, что и то, и то хорошо. Да? Если женщине так хорошо ее воспитали так, что вот ей комфортно в этой энергии, она хочет идти работать, ну, может быть, может быть, она и не собирается идти разбираться и раскрывать свои женские энергии, им классно, они живут вместе, ну и советом до любовь. Да? Если это говорить вот, ну, про женщину, которая хочет, так как ты, допустим, написала, и ей комфортно так, хорошо, прекрасно, тогда давайте так. Вот. Ну и также и мужчина. Я думаю, что в паре все-таки можно договариваться. Но если говорить о продолжить именно про баланс между семьей и карьерой, я думаю, что два человека, когда строят отношения, они должны понимать, что для них сейчас важнее. И я почему-то убеждена, что ну вот, если говорить про меня, про мой опыт, да, как вот я нахожу, допустим, между семьей и работой, для меня это вот как будто несложно. Я вот нашла какой-то для себя такой способ. Вот я напряглась, я устала, я пошла отдохнула. А отдыхаю я по-разному. Могу с семьей чай на, на, кухне пить, отдыхать, да. Или, допустим, отдохнула, потом опять пошла, поработала, да? Напряглась, чувствую, вот, то есть важно, вот чтобы найти, на мой взгляд, вот этот баланс между семьей и домом, нужно знать себя. Все. Любить себя и знать себя. И когда мы откликаемся на собственные потребности, вот есть потребность, есть удовлетворение, есть потребность, есть удовлетворение. И это никак не связано с какими-то цифрами, сколько там у меня должно быть в семье или на работе. Ну вот, если про колесо баланса, да. Я хочу отдавать семье 70 процентов а не 50 и 50 работе я хочу отдавать семье 70 и 30 работе я такой человек, да, я не карьеристка, которая будет, допустим, 70% отдавать карьере, а 30% семье. Вот. А есть люди, которым наоборот, а есть наоборот, а есть, которые 50 на 50 хотят, да, а есть вообще, которые без семьи, их сейчас, они говорят, не, у меня отношения на паузе, я не хочу пока, вот я полностью, тотально в карьеру. И, конечно, если он полностью, тотально уйдет в карьеру, какой ему баланс, у него нет, он не оставляет энергии на, то есть, и он тоже в балансе, Він просто поработав, відповідав, відповів на нього на паузі. Вот мені вот так класно, я так живу. Знаєш, я, я з тобою так. погоджуся в тому плані, що якщо це працює для обох людей, то це в будь-якому випадку правильно, якби uh -huh. вони не домовились. Тут однозначно так. Але зі своєї сторони хочу сказати, що я помічаю дуже багато таких ситуацій, коли не лише на консультаціях, а й серед людей, яких я знаю, коли якісь такі очікування давлять на жінок, є таке очікування від суспільства. і... Знаєш, коли люди говорять, що їх все влаштовує, але насправді дуже багато незадоволення в цих стосунках. Дуже багато жінки жаліються в цих стосунках. І ось тоді мені здається правильно розбирати цей баланс, шукати, що у вас і як. І от мені здається, можливо, я, знаєш, в мене упереджена думка, але от мені наскільки подобається це бачення цього механізму годинник. І от тоді мені здається, проблема завжди там зарита. Якщо, чол... якщо жінка змушена виходити, давай так, хорошо, добре, може не для, не для запису ми це подивимось. Угу. Що робити, якщо жінка-кар'єристка і чоловік хоче будувати кар'єру, а в сім'ї вони приходять додому. Е, і ніхто не наповнюється вдома, тому що вдома холодно. Я знаю навіть, до речі, пару, яка живе у них немає кухні. У них, не, у них реально немає кухні взагалі. І е, вони займаються кожен своїм життям, вони ось так живуть. Що робити, коли обоє там, а тут нічого немає, його ніхто не побудував? Що тоді робити? Ну, ты знаешь, э на мой взгляд, такие люди вряд ли, конечно, притянутся. Ну, хотя, наверное, такое тоже бывает, да? Э -э обычно Садужи... такое происходит, когда есть разногласия. То есть смотри, э неужели два человека встретились и такие сразу, вот я карьеру строю, и ты такую карьеру строишь, и сейчас мы погнали. Ну, как бы есть сомнения у меня, да? Скорее всего… Женщина встретила мужчину, ну вот как это бывает, это типичную просто историю со своего опыта, да, вот сразу. Вот встретила она мужчину, она думала, он сильный, будет ее обеспечивать, например, а вот в процессе показал, что, ну вот нет у него таких возможностей, да, ну нет амбиций таких вот, там, допустим. И женщина думает, так, ну что ж, наверное, надо мне, да, мне. И вот она начинает работать. И вот они уже вдвоем, а она становится же, конечно, деловой сильной, эти с деньгами, уже у нее и прав больше, она начинает у на него голос повышать, она начинает права свои там качать дома. Конечно, здесь происходит нарушение каких-то ну, семейного очага, потому что э, так не сработает, естественно. Все-таки это про какие-то ценности, приоритеты. Вот сегодня для меня, понимаешь? Очень важно, вот как ты там помнишь, говорила в прошлом видео, не передоговариваться, потому что, понимаешь, когда мы вступаем в отношения, и ну, я как женщина готова, допустим, кормить тебя, да? я как женщина готова уделять работе 20-30%, да? все остальное я дома. И я, вот, я вот про это, и тебе в ответ говорит мужчина, да, и мне это подходит, да? и тогда у вас все вот слажено. Или же он говорит, слушай. Я не люблю вкалывать. Вот я 50 на 50. Я оплачиваю все 50 на 50. Там. Да, может, со временем мы вырастем, будет по-другому. Ты там, конечно, когда ты забеременеешь и будешь с ребеночком, я полностью все закрываю. Но пока мы можем, вот, чтобы мы вот в бедности в этой типа, может, ты мне поможешь? Да. ну вот что-то такое бывает в отношениях. Это все-таки про договоренности какие-то. Но вот это механизм, который ты говоришь, что женщина в кругу, я с ним согласна. То есть, если с точки зрения природы, я думаю, каждая женщина, наверное, была бы, ну, чувствовала бы себя гармонично, если бы она была хранительницей очага, если бы она была бы вот за эмоции, да, кстати, про эмоции очень круто, ты вот меня как-то на мысль навело, что природой, да, вот так, что вот это все на нас. Когда мы в брак вступаем, мы же становимся более эмоциональны, ну, в том смысле мы на нас больше напряга. Вот когда мы вне брака, мы свободны, нам вообще все равно фиолетово. Когда мы вступаем в брак, у нас уровень стресса повышается почему-то, а у мужчин понижается. Но это же о чем-то говорит. То есть мужчина расслабляется, потому что он часть вот этого ответственности за эмоциональный фон. Здесь уходит на женщине все, ему не нужно печься ни за обед, там, ни за эмоции, ни за детей, все женщина быстренько все это организовывает, ни за какие-то празднички, ни за ужины, ни за гостей, да. Я просто отработал, пришел, получил вот любовь вот так вот, да, и это классно, это было бы классно. Но если брать все-таки общую картину, ну в плане того, что не каждый с этим сейчас живет и у всех есть свои вопросы. І многі не хотят вообще решать, і їм так ок. О, ну пусть так і буде. Ну, мій, мій меседж, напевно, в підтримку для тих людей, у кого щось не ок, і вони не розуміють, mm -hmm. чому так не працює. Я все ж таки, знаєш, виступлю і на захисті жінок, в тому числі, мені дуже образливо іноді спостерігати, коли до жінки є вимога давай 50 на 50. Тобто ти теж ходив в той кружечок. Але коли чоловік ввечері повертається в цей кружечок, він хоче, щоб там все було. От знаєш, і от мій меседж в тому, по-перше, да, це не означає, що людина, що жінка прив'язана і має сидіти дітей, тільки глядіти, готувати, прати, вишивати. Ні. Це про те, що так. Я взяла на себе відповідальність, і тут буде все в порядку. Якщо в мене залишився ресурс, бажання, час, я пішла і займаюся іншими справами. І ти можеш очікувати того, що ти повернешся в цей кружечок, і тут все буде класно. Але я також маю очікувати того, що якщо я завтра туди не піду, у мене все теж mm -hmm. буде класно, що ти там все вирішиш, вирішиш ці питання і зробиш все. Для нашої родини, якщо завтра mm -hmm. не захочу, якщо в мене завтра не буде часу чи бажання, чи я з дітьми заморилася, чи ще щось, і я просто не піду туди. То це, знаєш, про таку якраз оцену мою думку, 50 на 50, оцену мою да, думку. Так, так, звучить Вот, Однозначно, якщо 50 на 50, це все-таки тоді, коли... И муж и жена участвуют в уборке, да, вот я сейчас просто про какие-то даже самые простые, просто бытовые вещи говорю. И муж и жена участвуют в покупках продуктов, и муж и жена вместе на кухне картошечку могут почистить, там, да, и это... Ну вот, конечно, это про отделение обязательств всех, однозначно. Конечно, если человек эксплуатирует женщину просто и говорит 50 на 50, это, конечно, история ну, совсем не про любовь. Да? Тут уже больше про какое-то ну, получается, по расчету. По расчету я не имею в виду, да, мы все по факту где-то расчет ведем, да, что а какой человек, а как мне с ним будет. Но здесь больше по расчету я имею в виду в негативном ключе. То есть по расчету имеется в виду, что просто мне удобно. Тогда о каких чувствах речь? Это говорит о том, что это как мыльный пузырь. В любой момент этот ненадежный хрусталик просто треснет. Вообще семьи, которые живут 50 на 50, я не поддерживаю, я их не одобряю, я даю им право быть, такое есть, окей, если им удобно, пожалуйста, но я всегда предупреждаю таких людей, что все-таки 50 на 50, часто когда такие люди расходятся, вот это повод задуматься, я часто говорю, для того, чтобы люди понимали, что когда люди расходятся, они говорят... А ты что делал? А ты что делал? Ну по факту нет никакой иерархии в этих отношениях, а значит нет привязки. То есть они просто существуют как два соседа, которые встречались там в кровати, которые делали одинаково, которые не понимают свои ценности, потому что они делают одинаковые вещи, да? То есть если я могу то же самое делать, что и ты, тогда типа зачем ты мне нужен, да? И люди немного не понимают, то есть там нет, а потому что нет любви, потому что если есть любовь, есть желание разобраться, а что же для тебя важно, и там уже начинаются вещи поглубже, да, что ты женщина, ты хочешь быть мягче, ты хочешь быть слабее, а я мужчина. И слабость, очень же многие еще и путают слабость, там, слабость, силу, да, то есть мужчина думает, если женщина повысила голос, Значит, она как мужик, но это же не про это, ребят, да, там, я же повысила голос, потому что я просто человек, и у меня этот голос есть, оказывается, да, и этот голос, он может быть эмоциональным, да, но для многих мужчин там от, от разных факторов зависит, что от менталитета, да, от культуры воспитания, от среды, в которой они выросли, от семейных цен, да, много-много факторов, друзья и прочие, родители. Вот там вот понимание, что вот женщина это вот такая и вот такая. Да? И если я иду не в разрез, там уже неправильно. Поэтому, конечно, было бы классно, если бы вот та схема, которую ты описала, она была рабочая для всех. И если бы мужчина понимал, что вот от него требуется. И что ему... Как же? Почему мужчина не хочет брать вот эту ответственность, о которой ты говоришь? Почему он не хочет отвечать за это? Как правило, женщины внутри, они готовы. Они готовы за это отвечать. Но в ответ часто они не получают вот этой надежной защиты, которая вокруг, во внешнем мире, как ты говоришь. Именно потому, что мужчина думает, а ты что, типа, ну, принцесса, чтобы я так делал, да? Ну, хорошо. Во-первых, вопрос у меня всегда... Ну, а чем я отличаюсь все-таки? Чем, чем любимая женщина твоя отличается от принцессы? Неужели она не так достойна, как какая-то принцесса? Почему ты вообще с этой принцессой меня сравниваешь? А другой вопрос – это то, что мужчины не понимают, что чем больше они дают и стараются, тем больше они получат. Вот, к сожалению, многие не понимают, что даря любовь и заботу женщине, в виде в том, в котором он может в виде подарка, мяса, <laughs> денег, не знаю, там путешествий с семьей, в ответ он получит гораздо больше. Гораздо больше. И это гораздо больше он применяет для новых достижений. Да, мы можем даже, знаешь, так схематично. Для чего у в мене и был такой посыл? Это был посыл не для людей, в которых все хорошо и все классно работает, а для людей, первое, которые не и второе, для людей, которые еще не знают, як їм краще, тому що якщо жінка не розуміє, як для неї краще, вона може, як ти сказала, і це супер е, популярна історія, коли вони сходяться, вона бачить, що чоловік щось не такий успішний, і я піду за нього і зроблю. А потім uh -huh. у мене буде дуже багато претензій до цього чоловіка. Саме через це да, треба завжди пам'ятати, що знаєш, таку фразу була прочитала, що якщо у вас чоловік неуспішний, значить ви емоційно жаднюлька для цього mm -hmm. чоловіка. Тобто це якраз про те, що чоловік витрачає там свою енергію, все витрачає там просто mm -hmm. да, боротьба не на життя, на смерть приходить сюди, йому ж треба тут зарядитися чимось. Не докорами, не ага. якимись образами, не істериками, не криками він повинен заряджатися. А якраз таки, отою вдячністю має заряджатися теплом, да? ти такий, ти найкращий і так далі. Тоді він завтра, зранку піде, заряджений правильно, і зробить і принесе вам ще більше. Отак От це має працювати. Тобто, якщо я бачу, що чоловік десь не справляється, мені не туди треба йти і замість нього все робити. А ось тут розібратись. Що в мене тут всередині недостатньо. Я не, не кажу, що чоловіки ідеальні, і це лише на наших плечах. Якщо чоловік не успішний, то це обов'язково наша вина. ні. Але все ж таки mm -hmm. наш подкаст для дівчат да? і як порада подивитися, а що я тут роблю наскільки класно, можливо, я трішки зараз зайнята собою, своїми справами, і отут десь не додала. И самой тому, он mm -hmm. сейчас не дает мне такой классный результат, как бы я хотела видеть от своего человека. Да, да. И это не про то, что мужчина должен идти вкалывать, и он должен как верблюд горбатиться там. Да, нет, это не про это. Да, это все-таки просто про баланс в отношениях. Вот, чтобы его соблюдать между работой и семьей. Ну и, наверное, все-таки я бы сказала, что, ну вот про приоритеты, да, их очень важно расставлять. Если для вас важна сегодня семья, вы уделяете время семье, и вот этот приоритет, он всегда сыграет нам в пользу, потому что выбирая что-то другое, а не семью, да, можно передоговориться и сказать, что вот сегодня вот для меня важно вот это, да, а завтра я передумаю и пойму, что это уже не работает. Так тоже, наверное, бывает, но все-таки важно понимать, какая у меня ценность, да? Это все-таки карьера, деньги или на первостепенно это моя семья и уже отталкиваться, наверное, от этого. И если мы чувствуем, что мы где-то перегрузили себя, вот это про то, что я говорила, что вот этот баланс для меня это больше про вот это вот отдых. Если я где-то перегрузил себя на работе, значит, мне нужен выходной. Если я перегрузил себя с семейными какими-то обязательствами. По-моєму, мені пора там, віддихнути, да, розслабитися, не знаю, поплавати, пойти спортом позайматися і так далі. Знаєш, да, мені вже навіть нічого додати, тому що згодна з тобою баланс він у тому, щоб слухати себе в першу чергу. Якщо мені некомфортно, то треба вже розбиратись, чому. Якщо у вас все класно, все працює, і ваші домашні на вас не жаліються, вони не дають вам сигналів, що щось не так, значить все круто, класно, у вас все працює. Але якщо вам в першу чергу некомфортно, навчіться слухати себе, навчіться розмовляти і домовлятись, і тоді все буде класно. Да, да, Оля. Очень важно все-таки навык коммуникации в семье, в отношениях, да, потому что это основа основ. Если мы умеем коммуницировать, умеем доносить свои желания, мысли, если мы искренни все-таки к своему партнеру, вот мы всегда найдем отклик в его сердце, в его голове. Если мы это, скажем, вовремя, то, как мы действительно хотим донести без обвинений, вот, то мы всегда, я думаю... Получимо теж лайм, і тот крепкий союз, він буде тільки, как бы, якби, якщо ми будемо культивувати всі ці моменти, то могло тільки укріпляти свої отношения. Так, да, ну що, друзі, на цій ноті будемо завершувати. Діліться своїми історіями успіху, чи вдається вам знаходити баланс між кар'єрою та родиною, якої думки притримуєтесь ви, буде цікаво почитати ваші коментарі. А мы с Яной прощаемся с вами. Дякую, что были с нами. Всем пока.